На 66-ту чергову сесію слов'янської міської ради згідно реєстрації пробуло 36 депутатів. Народним обранцям належало прийняти рішення щодо 123 питань порядку денного. Його переважною частиною стали земельні питання, які за згодою Депкорпусу розглядалися блоками. Та сесійним питанням традиційно передували відразу декілька депутатських запитів. Має і юня часічна юля тікущо року подавляючи більшість промислових підприємств, Объектов торговли и обслуживания прекратили свою хозяйственную деятельность по независимым от них причинам. Кроме этого, в течение указанного периода многие работники предприятий, в основном квалифицированные кадры и молодежь, были вынуждены оставить свои рабочие места и покинуть территорию города. В результате практически все субъекты хозяйствования города Славянска в настоящее время оказались крайне затруднительны в финансовом положении, которое не позволяет производить обязательные платежи в городской бюджет. Может привести к банкротству и закрытию предприятий. Все это, в свою очередь, в ближайшем будущем нанесет непоправимый ущерб экономике города и региона, спровоцирует скачок безработицы и тем самым приведет население города к бедности и безысходности. Сложившаяся ситуация требует принятия незамедлительных и решительных шагов вплоть до обращения к Кабинет министров, к Верховную Раду и к президенту. На основании изложенного просим рассмотреть вопрос о предоставлении налоговых льгот предприятиям, организациям и предпринимателям, а также отменить взимание арендной платы за пользование земельными участками субъектами хозяйствования города Славянска, которые были вынуждены приостановить свою хозяйственную деятельность в указанный период. Аренда за землю это пополнение нашего бюджета городского. А, Поэтому город. я предлагаю, наверное, все-таки э, здесь не полностью отменить, а наверное, как-то уменьшить его, какой-то процентной составляющей. Но полностью отменять, это мы полностью сейчас обрубим поступление. Бюджета. В целом давайте примем а на профильных комиссиях уже тогда будет обсуждение. И вы придете какому-то. Во время военных действий. На мой взгляд, КТП работала очень хорошо, убирался мусор тогда, когда даже не ожидалось. Но в одном, на одном перекрестке, это улица Володарского и переулок Горовой, поставлены баки для мусора. Туда выносят мусор ближлежащие дома. Кто платит, кто не платит, трехэтажная. Дом трехэтажный, выносят туда мусор. Порядок. И самое главное, люди едут, к сожалению, вот со стороны Белбасовки, останавливаются на машинах и вываливают туда мусор. И там получается, что мы сделали санкционированную свалку. Депутатский запрос, в чем заключается? Или убрать оттуда контейнеры и забирать по домам дом, как в ближайшие улицы забираются. Ілі чаще забирать оттуда мусор. Давайте э, даний депутатський вопрос внесемо протокол розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємської підприємницької діяльності на розі вулиць комунарів та чубаря на п'ятачки вот там вопрос у нас очень серйозно і Люди просят также участок дороги по улице Коммунаров, который выложен плитами, сделать не проезжий проспектов, потому что в доме, в домах нереально жить от машин. Ну там надо разбираться. Дело в том, что проезд это и пожарная безопасность и все остальное. Это не так просто. Проекти рішень, що були винесені на сесійне засідання, не викликали особливих дебатів серед депутатів. Проте найбільш суперечливим та злободенним виявилось питання щодо продовження терміну експлуатації полігону твердих побутових відходів, розташованому по вулиці ці міста Слов'янська. Нагадаємо, комунальне підприємство КТП має дозвіл на розміщення відходів на полігоні на 2014 рік. Донецькою обласною санепідслужбою встановлена термін експлуатації полігону до 1 січня 2015 року. Однак керівництво КТП. выступила с проханием продолжить срок эксплуатации полигону еще на три года, тобто до 2018 года. Вы же помните, какими усилиями нашего депутатского корпуса, всей громады, решался вопрос о ликвидации этого полигона. И нам дали, в принципе, статус города-курорта с условиями, что мы от этого полигона будем избавляться. И мы с вами сейчас на три года запросто продлеваем опять срок этого полигона. Предлагаю хотя бы на год. Я понимаю, что условия, ситуация сейчас очень сложная и финансовая и так далее. Ну давайте на год дадим, а там видно будет. Вот находится в санитарной для того, чтобы закрыть полностью полигон и сказать, что его не существует в городе Славянск, нужно провести работы по рекультивации. Работы по рекультивации технической и биологической. Рекультивация длится 3-5 лет. На нее нужно ну, в существующих расценках около 40 миллиона гривен. В Донецкой области, вот в нашем регионе, был закрыт только один полигон с помощью средств областного бюджета на протяжении трех лет. Это за дружковкой. Поэтому смысл принятия на год – хорошо, на год. Но еще раз повторяю, КТП официально сможет работать полгода, потому что с 1 июня следующего года им нужно опять готовить пакет документов, разрешительных на получение очередных лимитов и принятие решения на сейф. Остальное право за вами. Действительно, на сегодняшний день закрыть мы его не можем. Вы это все понимаете, да? Первое, второе. Если сейчас прекратим работу, им через полгода опять подавать документ. Ну, мы, если найдем какую-то возможность, и все мы это понимаем, перенаправить его на город Краматорский, мы увидим, что есть, как мы и планировали, в принципе, да, обсуждали этот вопрос и ранее. Мы обязательно к нему вернемся и обязательно примем такое решение. полигоном перегрузочным на территории Химпром сортировочный. сортировочный, да, вот этот комплекс. Может, чтобы то ли его государство нам передало в город, то ли каким-то другим способом его запустить? и тогда то же возможно разгрузится часть э, полигона. Мы голосуем это, э, этот проект решения, который нам раздан на руки, и даем протокольное поручение, о чем сказал сейчас Павел Анатольевич службам о разработке или будем искать альтернативное. До того ж, під час сесійного засідання депутати змінили назву об'єкта комунальної власності кінотеатр Мрія. Фактична будівля протягом років не використовувалась за призначенням. Мрія то не отчасло їх кінотеатру. Даний момент на території Отже, з метою впорядкування правоостановчої документації назву споруди Кінотеатр Мрія було змінено на більш офіційну будівля для публічних виступів офісні приміщення.